Ви дивитесь місцеві новини? Мітинг громади, де була створена народна рада по контролю за владою та прийняті радикальні рішення по звільненню керівництва, обурив не тільки самих керівників, а й їх трудові колективи, які 26 березня у середу прийшли до виконкому, щоб висловити свою думку з цього приводу. Ми, як і вся громада, повинні це працювати, на те, щоб у нас городі було краще, чтобы мы жили спокойно. Есть э, определенные формирования. Казаки, например, хотят помогать милиции. Пожалуйста. Желтая сотня. Пожалуйста. Афганцы. Пожалуйста. Главное, чтобы это было на пользу нашей громады. Поэтому я призываю всех поддержать наших депутатов, наш городской исполнительный комитет, чтобы они спокойно доработали эти два месяца. Придет новый мэр. Он Пусть решает кадровые вопросы, хозяйственные. Но человек просто приходит не на руины, чтобы за это время развалить все, а приходит и продолжает свою хозяйственную деятельность, меняя ее, как он считает нужным, потому что получит доверие ваше. Вы будете голосовать за него. Уважаемые желтоводцы, спасибо, что пришли поддержать и коммунальные предприятия, и депутатов городского совета. Потому что действительно работать в данной обстановке сессии довольно тяжело. Когда было принято решение, ну как бы митинги митингами, революция революция, все хорошо, но когда Рада объявила про самороспуск, ушел городской голова, фактически под давлением. В принципе, я его поддерживаю, мы собирались перед этим на фракции и поддержали, чтобы не допустить повторения событий, которые были в других городах, чтобы не было бойни, он, честно, взял, написал заявление и ушел. За ним ушли заместители городского головы. Но никто из тех, кто организовал митинги, не подумал, кто же будет подписывать документы на выплату зарплат, зарплат бюджетникам, на проведение льготы и субсидий. И фактически поставили город на грань выживания. Никто не думает в воскресенье, тот митинг, который собирали, правильно Олег Федорович говорит, просто людей обманули. Сказали один раз, люди не пришли, Лавака приглашал. Второй раз приглашали, люди не пришли к нему. Люди ему уже просто не верят. Он написал откровенное вранье, что будут субсидии отменены. Понятно, это вопрос серьезный, касается многих людей. Благосостояние многих людей, к сожалению, у нас не такие большие зарплаты, чтобы оплачивать коммунальные услуги, это надо признать. Но фактически людей тогда завели обманом, И Лалека сам это признал. И начинать. И начинать. И начинать предвыборную кампанию. на городского головы. Вот это вот именно ганьба. Ганьба начинать с вранья свою предвыборную кампанию. Это раз. Второе. Работники коммунальных предприятий. Очень много проблем. Вам не всю жизнь проблемы. Вы слушайте до конца, будете потом. Вы, пожалуйста, назовите свою фамилию, я назову вашу сумму долга. Анатолий Мукас, может, тоже могу назвать. Я потом сделаю точно так же, как вы, нарушив закон.

Уважаемые товарищи, вы видите, вот это вот называется демократия в желтых водах. Это называется не разгул, не демократия, называется разгул демократии. Когда прерывают. Не, я скажу сначала, вы потом будете выступать в свою собирали не вас. Вы собираетесь? Ну все нормально, слушайте. Так, дальше. Коммунальные предприятия работали и будут работать. То, что много лет пытались уничтожить желтоводскую ТЭЦ, это у этих людей не получится. Вы прекрасно знаете, что Анатолий Лукашевич именно лично ответственным порядком перед желтоводцами, которые установили автономная система отопления, не узаконив их. Сейчас вся эта возня, в принципе, над... если бы Анатолию Лукашевичу, наверное, дали разрешение на автономку, ее бы здесь не было. Но вопрос принципиальный. Человек нарушил закон, и за ним пошли люди. Хотя в то время могли спокойно прийти в исполком и получить разрешение на эти автономки. Но вопрос поднимался в том, что ТЭЦ не будет, делайте все, что угодно, анархия, мать, порядка и вперед. В результате сейчас эти люди через суды не могут узаконить свои автономки. Наше предприятие ЖРЭО, обращается в суды. Суды признают незаконным установки автономных отоплений. Люди обращаются по снятию начислений. Суды признают, что предприятие правильно проводит начисления. Независимо от того, что у людей стоят самовольно установленные автономки, предприятие обязаны проводить начисления. И вот в этом весь вопрос всего этого деребана, который пытается сейчас ввести наши предприятие. Что касается желтоводской ТЭЦ? Вы прекрасно знаете, что последние 4 года у нас не было проблем с отоплением в городе. Да, у нас есть вопросы по внутридомовым сетям, которые 50 лет не менялись. И этим надо заниматься. И мы сейчас с Олег Федоровичем создаем совместную группу, которая, надеюсь, уже в этом, этим летом приступит к замене тепловых сетей внутридомовых просить привлекать и средства жителей, потому что все понимаете, что внутридомовые системы, то есть э, сами батареи, от тройника, стояка в квартире, это собственность жителей города. Еще раз прошу обратить внимание жителей города: вы приватизировали данное жилье, тех, кто приватизировал, и батареи и вся внутренняя разводка в квартире является вашей собственностью. И никто, понимаете, нигде не записано, что предприятие ЖРЭО то же самое имеет какой-то разряд финансирования, чтобы менять собственность, принадлежащую жителям. Поэтому прошу просто понять, и это ваша собственность. И жители города должны инвестировать в содержание своей собственности. Это та же самая и замена батарей, и промывка батарей. Со своей стороны предприятие будет заниматься внутридомовыми сетями. Кроме того, Олег Федорович сейчас на своем предприятии создал проектную группу, которая очень долго стоял вопрос отсутствия проектов на подключение полотенцесушителей, так называемых. Вы все знаете, проблема серьезная. В старой части города полотенцесушители подсоединены к центральной системе отопления. В новой части города полотенцесушители отключены. Мы сейчас будем заниматься и этим вопросом. То есть проектная группа создана, будут разработаны проекты. Там совершенно небольшие деньги нужны для того, чтобы подключить полотенцесушители к центральной системе отопления и решить массу вопросов, которые возникают по этому поводу. Сама ТЭЦ, э, в связи с тем, что к нам зашли арендаторы, и сейчас э, в пятницу было выездное заседание, вы могли видеть по телевидению, что там проводится. За последний год порядка 20 миллионов вложено в реконструкцию ТЭЦ. Э, будет использован уголь в качестве альтернативного теплоносителя. Вы знаете, что газ дорогой. На прошлой неделе наше предприятие получило проект постанова Кабинета Министров за подписью новых властей о поднятии стоимости теплоснабжения в два раза. Это не отмена субсидий, это просто поднятие стоимости газа в два раза. И наша сейчас задача максимально быстро перевести тест на уголь на тот энергоноситель, который не так дорожает, и этим самым сдерживать стоимость тепловой энергии, отопления, централизованного отопления. Я в Это да. наша задача. И в принципе отец, когда будет у нас запущен паросиловой цикл, будет излишки тепловой энергии, вообще должна стать, я считаю, лидером локомотивом развития города. Потому что на основе энергоносителей могут развиваться подсобное производство. Я могу сейчас десяток производств назвать, для которых нужны энергоносители, которые будут созданы в нашем городе. Наш город достаточно проблематичный в финансовом отношении. Вы прекрасно знаете, что у нас достаточно тяжелое положение с работой. То, что Предприятия нашего города работают и работают нормально, слажено, это, извините меня, заслуга. Не лалеки это заслуга именно городского совета и городской исполнительной власти. В тех условиях, в которых, мы находимся сейчас, это, конечно, очень, очень сложно. Я не совсем понимаю и не совсем представляю, как и что будет дальше. Но я вам хочу сказать, что делается все именно для того, чтобы, именно для того, чтобы город жил нормальной, спокойной жизнью. Чтобы было отопление, чтобы работали службы коммунальные, сегодня или завтра э, пытаются снять их руководителя, чтобы, не, чтобы детей могли кормить в школах, потому что мой коллектив тоже колотится, потому что они не знают, завтра снимут меня или не снимут, снимут Кудрявцева или не снимут. В принципе, мы сейчас вышли, наверное, не в защиту нас. Мы просто хотим объяснить. бюджета идет за счет постгока. Но вы знаете, кто является вторым наполняющим бюджет нашего города? Горано. И потом коммунальные предприятия. Но не бизнесмены, которые сейчас пытаются взять власть в свои руки. В принципе, они ее взяли. Мы стоим вот все здесь перед вами. Те люди, которые живут в обычных квартирах на свою единственную зарплату не имея ничего в принципе, как вы и все. Точно так же платим все за коммунальные услуги. И я хочу, я хочу, чтобы вы поняли то, что сейчас делает Елена Ивановна Малаука, то, что сейчас делает Говор, то, что сейчас делает Шмигель. Вы знаете, эти женщины, им надо, я не знаю, наверное, звание героя давать. Потому что на их плечи упала вся вот эта работа. Они тянут всю работу город. Всю, полностью. Я хочу просить вас, просить, оказать нам поддержку нашему городскому совету, потому что выборы на 25 мая будут только мэра. Хотя э -э, Рада самораспустилась, но вы прекрасно знаете, что та Рада, тот совет был под давлением, и поэтому он... Верховная Рада не дала добро на переизбрание городского совета, значит нам придется работать, мы вынуждены работать дальше. нас поддержать. Спасибо большое. Я знаю, что среди специалистов и ЖРЭО, и Водоканала, и Гороно, и других служб, и других предприятий города есть достаточно активные люди, которые обращаются со своими предложениями вообще по развитию городского хозяйства и городского коммунального хозяйства в частности. У нас было очень много комиссий, которые инициировались с Анатолием Лукашевичем Лалекой, к сожалению. Месяца ушли на их работу. Но не было принято ни одного решения конкретного и не было выдвинуто конкретного хозяйственного предложения, аргументированного и экономически, и технически. Я просто прошу людей, которые не безразличны. Проблема реформирования ЖКХ в нашем городе. Обращайтесь ко мне, обращайтесь к коллегу Федоровичу. Я думаю, вместе вместе с, с совместными усилиями сделаем такие группы со специалистами, именно со специалистами. И будем заниматься серьезно. Реформирование в ЖКХ в нашем городе. Спасибо. Я еще раз благодарю всех, кто пришел на этот митинг, в поддержку наших депутатов, народно избранных, в поддержку тех людей, которые сейчас на своих плечах несут хозяйственную деятельность всего города. Большое вам спасибо. Я думаю, что и депутаты, и работники исполкома увидели эту поддержку. И, скажем так, будут понимать, что не только те люди, которые собираются 30-50 человек и объявляют себя чуть ли не гетманами, в этом городе есть. Есть и работящие люди, которые также могут высказать свое мнение по данному поводу. Еще раз благодарю всех. Я понимаю, что мы все э, люди работящие. День сегодня хороший, поэтому благодарю вас. Мы пришли сюда не мешать работе. Сессии. Мы пришли поддержать наших депутатов. Еще раз огромное всем спасибо.